В студии со мной специалист в области недвижимости Максим Бабицкий, который недавно побывал на конференции, посвященной межконфессиональному диалогу в Турции. Максим, здравствуйте. Здравствуйте. О недвижимости говорить сегодня не будем, а вот о Турции, да. Так как было? Ну, вы знаете, было интересно. Во-первых, было как в кино. Поскольку принимающая сторона действительно беспокоилась о нашей безопасности, а летела у нас делегация из 13 человек, на этом самолете мы прилетели 8 человек. Часть из нас, часть нашей делегации, это были раввины, соответственно, одеты они были как раввины. Поэтому была безопасность, конечно, на высшем уровне. Когда мы вышли, нас встречало около 20 охранников, крепких, подготовленных людей. Нас проводили в машины, нас ждало 6 джипов, бронированных джипов. Как позже выяснилось, что сам руководитель этой конференции, известный турецкий писатель Аднан Октар, он постоянно передвигается на бронированном джипе, поскольку на него были покушения. Вот, исламское государство готовило на него покушения, другие террористические организации. И вот нас на этих джипах, значит, увезли в гостиницу. После этого было полное сопровождение охраны везде, где мы находились. Началось все с того, что мы посетили древнюю синагогу. Сегодня это уже не синагога, это музей. К сожалению, в этой синагоге она пережила 2 теракта, довольно-таки крупных теракта. В одном погибло 22 человека, в другом 23 человека. Поэтому охрана там соответствующая. Заранее послали наши дарконы в эту синагогу, в этот музей. Пройдя туда, там был такой интересный, ну, инцидентом я, наверное, это не назову, интересный случай, скажем так. К нам подошел молодой парень, 22-23 года. Студент из Ирана. Я не знаю, как он попал в синагогу, но, в принципе, она свободна для посещения, поскольку она уже музей. И вдруг он начал говорить с нами на иврите. Мы были просто в шоке. Оказывается, он, как студент, парень, который умеет думать, он говорит так: наше правительство все время нам рассказывает, какие плохие евреи израильтяне. Мне стало интересно, я начал читать в интернете про евреев. И вот он выучил иврит по интернету. И очень приятный молодой человек, образованный. Он начал нам рассказывать про нашу же историю, начал рассказывать про наше правительство, про нашу партию, то есть он действительно подкованный. Одна из наших участниц даже пошутила, говорит, он случайно не шпион, потому что слишком много информации он знал. Деятель, активист Александр Бабушкин. Также был еще с нами парень, который является арабом, но христианином. И он возглавляет здесь организацию в Израиле, занимающуюся тем, что они объясняют своей молодежи, почему нужно служить в армию. Вот. Теперь, значит, смысл всего этого был в том, чтобы познакомить людей, скажем так, с разных миров. Знаете, это действительно был какой-то слом стереотипов. Я никогда не думал, что у мусульман тоже... У нас же есть левые, которые борются за мир, но при этом путем уступок палестинцам. Так вот, оказывается, есть такие же и палестинцы, и иорданцы. Мы познакомились там с шейхом из Хеврона, с шейхом с Иордании, с шейхом Саудовской Аравии, с профессором иорданским, который защищал докторскую, значит, по теме отношения между Израилем и Палестиной. И вы знаете, они все в один голос говорят только одно: мы не хотим возвращаться в Израиль как беженцы. Мы хотим, чтобы страны, где мы живем, дали нам гражданство. Мы хотим абсорбироваться там, где мы живем. Мы хотим мир. Но мы боимся поднять голову. Если бы нас израильское правительство поддержало, дало бы нам легитимацию, то мы с большим удовольствием смогли бы участвовать в выборах и добиться того, чтобы действительно был мир. Они смотрят на это совсем по-другому. Ну, к примеру, опять же, Аднан Октар, он говорит так, что в Коране написано, что сыны Израилева должны вернуться на эту землю и возглавить народы, находящиеся там. Более того, он объясняет, эта организация называется «Культура мира». Они объясняют, что они борются с антисемитизмом. Они объясняют, что в Торе не пишут о зле, а пишут только о добре. Они миллионными тиражами выпускают книги, абсолютно бесплатно их раздают на английском, на многих языках. Одна из книг, к примеру, это «Тора с любовью». Вторая книга показывает выписки из Торы и из Корана, показывает, что они в принципе одинаковые, что мы одинаковые, нет вражды. И то, что он говорит, что они все очень религиозные. Он говорит, что любой мусульманин правоверный не может ненавидеть другого человека, потому что в Коране написано,
что нельзя носить в сердце злость к другому человеку. Я был очень сильно удивлен. Максим, еще один вопрос, если позволите, только коротко, если можно. Какая атмосфера царит в Турции, в частности, в отношении евреев, которые находятся там? Потому что все эти меры безопасности, которые вы описали, с одной стороны, хорошо характеризуют организаторов этой конференции, но с другой стороны, говорят о том, что там, видимо, есть серьезная опасность для израильтян, евреев. Вы знаете, если бы с нами не было раввинов, никто бы даже подумать не мог, что мы евреи. Это раз. Второе. Ради интереса мы эти 2 дня просматривали все турецкие газеты. Мы не нашли вообще ни слова про Израиль. Нам кажется, что все только думают о нас, все только и говорят о нас. Дело в том, что у них выборы через месяц. Поэтому вся эта воинствующая риторика Эрдогана, она больше, в общем-то, направлена на свой народ, поскольку выборы — это все, мне кажется, предвыборная абсолютно агитация. Вот. А турки, да нормально они относятся. Есть, как и в любой стране, есть и экстремисты, конечно же, да. А безопасность, мне кажется, она была больше связана с тем, что, во-первых, как я сказал ранее, были покушения на лидеров самой этой организации. Во-вторых, всегда найдутся какие-то фанатики, которые могут что-то сделать. Но, конечно, евреям нужно быть там аккуратнее. То есть нет смысла начинать размахивать нашим флагом. Потому что, знаете, нам не нужно, чтобы было 1000 фанатиков. Нам хватит одного, который придет и взорвется, или придет и нападет, и кого-то зарежет. Поэтому всегда нужна осторожность. Максим Бабицкий, большое спасибо. Спасибо вам.